Good morning. Доброе утро. Happy. Today's 12th. Сегодня 12 августа. Мы очень рады. Доброе утро всем, дорогие друзья. Мы все... Да, говорит, сегодня Ид-фестиваль для наших мусульманских друзей. Я, говорит, всем желаю счастливого праздника, всего лучшего. Я им желаю хорошего времяпровождения и наслаждаться жизнью. А он наслаждается здесь, в Петербурге. И мы едем в Константиновский дворец, дворец Конгрессов. Немножечко клауди, это облачно. Но лучше, чем потоп, чем наводнение. В некоторых местах в Индии сейчас, говорит, наводнение. Сейчас выходим. Женщина в автобусе в нашем говорит: здравствуйте, я много лет смотрю ваши видео и Саши знаю. А вот там, говорит, баня. Я, говорит, знаю, что Саши любит баню. Но у нас встреча вот здесь, Константиновский дворец, дворец Конгрессов. И встреча вот через светофор. In Germany. Very nice trouser. Да, хорошие брюки. Я такая сегодня красивая. It was only one. Только одни я нашла этого размера своего. Ему понравилось. И today I matching, everything matching, да? My darling matching. Matching with Papa, no? With Papa matching. I love you. На светофоре она сказала перейти дорогу и к зеленым крышам. Ой. И к зеленым крышам. Я, говорит, там буду метаться и ждать вас. What time now? 11:25. 11:25. У нас, да, еще много времени. Dia 5-star Hotel, Балтийская звезда. Baltic Star. Вот там у нас 5-звездочный отель, Балтийская звезда. Там можно купить абонемент тоже, сауны, бассейны. Я туда ходила. Ну, дороговастенько, но элитненько. Я не сама абонемент покупала, просто можно девочки, которые покупают абонементы, если у них остается, они не использовали, они могут продать по той же цене, что купили. Вот я так и попадала. Экскурсионное бюро, сувениры, дача Линдстрема. Надо узнать, кто это. Посещение Константиновского дворца и парка проводится по билетам в составе экскурсионных групп ежедневно с 10 до 6 вечера, выходной среда. Посетители могут приобрести билеты в день проведения экскурсии в кассе экскурсионного бюро. Возможно, заблаговременное бронирование экскурсий. Ну вот. Я вижу... Ой, Наталья, извиняюсь, я тебе звоню, а ты смотришь, как всевидящее око. Я разворачиваюсь такая, ей звоню, аж вот так вот назад попятила, знаешь, как привидение увидела. Мы же обнимались, нацеловались, а тебе все. Ну, да, придется на работе. На работе. А я на работе, да. Привет, моя дорогая, как я рада тебя видеть. Да, очень рада увидеть, что тучи руками развели. Да, вот. прекрасно. А я ведь зонтик взяла, с утра было пасмурно. Да. Пойдемте, пожалуйста, нам надо заплатить за фотосъемку 100 рублей. Ага. И попить кофе. Да, ой, да, мы будем эффектно пить кофе. Мы будем пить кофе. Это слушай, ты мне звонишь все. Какая настойчивая девушка. Это не я, это мой телефон. У него совершенно своя жизнь. Он с кем-то общается, да. Слушай, а где-то я могу оставить свой рюкзак? Потому что там написано фотосъемка нельзя, ничего нельзя. У меня там и бутылки с водой. Тебя отнимут там все равно. Отнимут, да? Ну и славненько. Дача Линдстрема. А кто это Линдстрем, кстати? Ничего не знаю. Я знаю, что Путин, когда был маленький, он здесь занимался самбо. Здесь был большой хороший клуб очень. А бабушка его жила в Петергофе, поэтому он очень любит это место. И Константиновский только ему понадобилось восстановить. Молодец, да? Ведь ты же была тоже в Константиновске, когда он был разрушен, когда он был лау. На моих глазах его весь восстанавливали. Это было так дорого по тем временам. Там такие материалы. Он был вообще почти весь
Ну, вообще полностью. Мне кажется, легче было заново построить. Да, да. Вот все потом полы обязательно скрипели. зайдем в кафе, потом посмотрим. Сюда можно зайти, да? Нет, сейчас там закрыто. Пойдемте. Написано с пылу с жару что-то, вон 180 рублей, прямо буквально. Тыквенный суп, о боже. Пошли, пошли. Вот это здание мне очень нравится. А что Там там? все комфортно. Это экскурсионное бюро, ну, на таком... Мужчина был фотоаппаратах, понимаете, вы русский? Нет. Он не русский, и он не понимает. Хотел у вас отбить, и то не дает. Да, да, мы его охраняем. У него лотерейный билетик на 40 миллионов. Был. Нет уже 40 миллионов. Он хотел в Финляндии выиграть. Да нет, он хотел выиграть, не выиграл. За рубежом очень популярно быть эти Лотерейки? лотерейки. У меня все клиенты, все, кто не в Австралии участвуют в каких-то. В наших уже потеряли интерес. Но они хотя бы выигрывают? Нет. Тоже нет. Но не потеряли интерес, однако, да? А здесь снимать можно, Наташечка? Да, это билеты, касса Мгм. и заложи, да. Вот иди в кассу, 100 рублей плати за фотосъемку. За фотосъемку чего? Чего? Ну вот, Ага. экскурсия. Ага. А что там снимать можно внутри? Ну, спроси. Прям приятно. В общем, да, нам дали, не могу уже теперь показать, Наклеечку на телефон. наклеечку на телефон, я сейчас ее сфотографирую, и 100 рублей можно снимать эту экскурсию. Я просто в шоке. А почему люди писали, что нельзя снимать? Они просто не знали. Все скажу. Смотри. Давай, говори. Значит, кто хочет пойти на экскурсию в Константиновский дворец, заходите на сайт Дворец Конгрессов. Угу. Официальный сайт. Там 4 вида экскурсии. Угу. Платите по безналу. Вот. По 400 рублей, 380, 400 рублей. Приходите сюда, в этот чудесный экскурсионный. Вам вместо этой бумажки дают билет на 3 лица. Вот. Все просто. Но запись сейчас на 26 августа. То есть это не сразу, это... А почему там написано, я видела, что в день экскурсии тоже можно купить? Если есть свободные места. Экскурсия всего 15 человек, группа. Но один раз в день или несколько? Здесь 4 экскурсии в день. В 12 часов, там, в 15 часов. В общем, в день может только 60 человек Да, пройти. да, Вот да, если они вдруг нечаянно не раскупили билеты, то значит у вас есть шанс Зимой раскупить. Но очень лучше купить свободно. заранее. Зимой свободнее можно попасть там через 3 дня, через 4. А это кто такой прелестный? Предметы из коттеджа Екатеринбург. Ну, это Дон Кихот, конечно. Кафе. А где наш папочка? Мы папочку-то будем звать? Смотри, какая кассирша. На себя посмотрел, потом купил кофе. Прелесть какая. Слушай, какое прелестное зеркало. Так, давай сейчас, папочка у меня любит кофе, я пойду его соблазнять на кофе. Саши, would you like coffee? They have a machine. Кофе. Сейчас не хочет. Давай тогда мы с тобой выпьем. Какие сабли. Там туалеты. Да? Там, если надо, бесплатно пока. Нам ходить долго. Ага. Там и парковка для машин. Слушай, Смотри, какие потрясающие витражи. ой, красиво. Вот это со сторожкой. И вот это красиво. Сейчас я тоже куплю кофе. Ты какой? Капучино, американо, эспрессо. Так, американо я буду сейчас. Сейчас я поснимаю. У меня же работа впереди, чем ням-ням. Хоть меня и обвиняют, что главное ням-ням, но главное у меня работа. Боже мой. Бузимой. Автомат не работает. Так, ну, карма, ладно, бог с ней. Потом 2 выпьем. За это выпьем 2. А ты зеркало сняла саму? Да. Знаешь, тут будешь смотреться в зеркало и отвлекаться, потому что Попадет стрела. попадет стрела. Влюбишься в себя, будешь нарциссом. Так, можешь водичку Так, водичка тут. А что-то. Это номер 51, стоит 60, большая водичка, да? И всякие разные шоколадочки. Шоколадочка у меня есть.
Здесь можно купить картины. 3400. Панно на плитке большое. Панно на плитке 3400. Картина «Сирень» 13600. Картина «Летний день» 18 тысяч. Панно на плитке 2600. $4200. Ангел 2800. Смотрите, какие чашечки. Герб 1200. Ага. Чашка Санкт-Петербург 1500. Стихотворение. Называется чашка 1100. Красота. Мне вот такие картины нравятся из фрагментов. Их потом вешать на расстоянии друг от друга. Вот камера хранения. Камера хранения, да. И только один. Но я зонтик не взяла. Ой, а здесь далеко идти, да? Я оставила в камере хранения зонтик. Ну, добежим, если не сахарная, Не сахарные, да. Группа большая, мне кажется, человек 30, да? Получается, значит, половина билетов все-таки 15 на сайте, но 15, наверное, вживую. А может, кто-то по каким-то другим получил. Приглашение. Да, может, приглашение какое-то, поощрение. А твоя машинка здесь где-то стоит? Нет, там на культурной стоянке. А это бескультурная? А это вообще все занято, бескультурье, да. Бескультурье-то. Там черно-синий. Красивый цвет, да, красивый. Так, вот здесь вход и выход. И у нас все проверили на просвет, естественно. Вот этого не было. Тут был пруд небольшой, но видишь, преобразовался. Ага, Там речка с той стороны уже течет, да, такая небольшая. красота какая. Что там, не знаешь, внутри? Ну, тут сказали же режимный объект. Да, сказали поодиночке не передвигаться, только в составе группы. И мы будем делать небольшие остановки. Дворец Конгресс был образован в начале Бывший конюшенный корпус. является административным. Сейчас административный центр. Оно было восстановлено. Вот эта река Кикинка в переводе с финского обозначает цветущая. И он находится на возвышенности, а строится по желанию Петра Великого, решившего создать здесь парадную государственную резиденцию и затмить роскошью и величием французский Версаль. В выборе данного места сыграли следующие факторы. Пилоны возводились Елизаветой Петровной. А там в дверцах охранник мог спрятаться в непогоду. Как прелестно под музыку классическую гулять рядом с дворцом. Сначала, когда покрасили в этот колер, я думаю, что такой цвет не, ну, как бы не праздничный какой-то.
Ты понимаешь, вот он стоит уже лет 15, наверное, и он никогда не выглядит облезлым. Никогда, то есть так удачно, оказывается, это все подобрано. Ну, хорошо сочетается, да, светло-желтое и потемнее. Охра, наверное, Он же этот был цвет. тогда совсем светлый, он был с белым, тут много Ага. всего было такое. Но вот оно как раз и выглядело не очень иногда хорошо. Петр I утверждает проект итальянского архитектора Никола Микетти для постройки данного дворца. И перед вами сейчас дворец, который является памятником петровского времени и раннего итальянского барокко, для которого характерна простота, четкость линий и сдержанность убранства деталей. И первый камень в основании дворца заложил сам Петр I 16 июня 1720 года. Будущей резиденции предстояло стать важным дипломатическим окном в Европу. В настоящее время в убранстве дворца мы видим элементы государственной символики. Пожалуйста, меня не снимайте. Купил магнитик. Сколько же у него магнитиков. Наталья, а здесь тоже красивый цвет, да? Зелененький, темный и светлый, зеленый красиво сочетается. Лифты красивые, но нам пешком. Это цветочная гостиная. В цветочной гостиной делегации ждут большого приема. Смотрите, какая люстра. Какая красота! Потрясающе! Его считают летним дворцом, этот дворец. Это В зале всегда пресс-конференции, саммиты, всегда в этом зале. голубой зал, в нем также проходят балы, и он больше 300 квадратных метров. Восстанавливали дворец 18 месяцев, Да, начали. более 6 тысяч специалистов с разных стран. Да, начали в Два- 2001 Да. году. Закончили в мае 2003-го. 24 часа в сутки восстанавливали. Я вот это все наблюдала, я уже тебе говорила, просто вот все самое дорогое. Все шейлера вот таких-то толщин, то есть оно будет стоять. И А в вообще 30-х годах здесь была колония для несовершеннолетних, трудовая колония. А потом арктическое училище. А потом ЛАУ, да, Ленинградское Да, арктическое в училище. 80-м году закрыли. Сейчас пойдем наверх. Ой, а там-то как красиво. Очень много интересного, конечно, она сказала исторически, но сказала, что сотрудников нельзя снимать, поэтому что запомним, да, Наташечка, ты тоже запоминай, помогай.
Участвуй. Ой, я насчитала уже 6-й этаж. Красота какая. Давай. Есть путинский кабинет. Да ладно. Боже мой, боже мой. Мы поднялись на высоту 31 метр над уровнем моря и находимся в зале, который называется Бельведер. Итальянского и означает красивый мир. И через панораму на фронт открывается потрясающий вид на море и основной пышный пляжный камень. С правой стороны очень хорошо видны коттеджи. Двухэтажные дома с зелеными крышами. Это так называемая Космическая деревня, которая была построена во время реставрации. И она состоит из 20 коттеджей вип-класса, каждый из которых носит название одного из великих городов России. И именно там размещаются делегации во время встреч высшего уровня. Во дворце никто не живет. Даже когда президент приезжает, он размещается в коттедже под названием Санкт-Петербург. Из новых сооружений, которые появляются во время реставрации, это еще павильон для переговоров, который находится напротив центрального канала. Здание. Когда проходят встречи на высшем уровне, кресло президента Российской Федерации всегда справа. Слева сидит гость. Тет-а-тет. Тет-а-тет, да, вот. Представляете? Черешня. Да, Редкая. шпон черешни, очень редкая. Тут вот порода у них. А Ника их благословляет. Она, да, держит венок победы, это ростер корабля, держит венок победы над переговаривающимися. И жемчужина – это вот винтовая лестница. Жемчужина – это архитектура этого зала. По-быстрому Саше перевожу, что президент сидит справа. И вот это все, что она нам сказала, он говорит, однажды он меня тоже пригласит, я тоже посижу. Окей, окей. This life or next? В этой жизни или следующей? В этой, говорит. Давыдов, женщина в красном, 1968 год. Давыдов, портрет отца. Ну, какая ваза красивая. От группы отбиваться нельзя. Я останусь еще во дворце. Буду как Маугли тут бегать, скулить по этажам. Это мраморный зал. У него площадь 320 квадратных метров. Здесь натуральный мрамор с подогревом, а на стенах искусственный мрамор, сделанный из мраморной крошки, нескольких оттенков. Да, тюль собрана таким солнышком и розочка, да? Видишь, коридор. Коридор из зеркал, да. Вижу, ага. Бесконечный. И там также. Точно. Нам надо сфотографироваться вот на этом, на солнечном Пятне. Какая красота. Ого. Потрясающе. А это с ноутбуком. С ноутбуком. Вы правда такой не видели. Наташа, посмотри, какая Мадонна с ноутбуком. Да, современная. С Apple. Какая прелесть. Дизайн
их сопровождающие лица. Троянский зал расписан Троянской войной эпизодами. Государство приветствует согласно правилам протокола университета всех участников. Странствие Диониса. Это тоже излюбленный сюжет в стиле классицизм, а Дионис — это младший из олимпийских богов в их растительности, виноделия, гостеприимства и театрального искусства. Поэтому даже в росписях на плафоне, которые были восстановлены по историческим материалам, мы видим обилие растительных орнаментов и изображаются даже виноградные грозди. Это 3 картины из Третьяковской галереи Константина Коровина. Временная выставка, тут можно сказать. Это гостиная Минервы. Посмотрите на плафон. Там изображается древнеримская богиня Минерва, богиня наук, мудрости и ремесел. Изображение сидящей богини Минервы — это главный повторяющийся мотив в росписях, и они были воссозданы, опираясь на иконографические материалы, зарисовки. И дополняется интерьер портретами владельцев. Мы видим с вами портрет первого владельца данного дворца, великого князя Константина Павловича Сигарой. Это оригинал неизвестного художника с начала 19 столетия с коллекции эмигранта Вырубова, великий князь Иосифовны. И это копия с оригинала Франца Винтерхальтера. Супруга великого князя, урожденная немецкая принцесса Александра Фредерика Саксен-Альтенбургская. Она приехала в Россию из Руси, когда ей было всего 17 лет, уже в качестве невесты великого князя Константина Николаевича, и в православном миропомазании получила имя великая княгиня Александра Иосифовна. Такие диванчики старинные или состаренные. О, какая, да. Это все подарки, наверное. Наверное, нам что-то не показали, не допоказывали. После подвалов уже финиш. Да, у них 6 детей было вот у этой пары. А, детская там, где были малахиты, все поняла. Сейчас пойдем в неформальные встречи в подвал. Ты меня пугаешь. Совсем неформальные встречи. Сауна. Без вертушки телефона, комендатура. Угу. Только внутри можно тут созваниваться. Ну, вот мы тут и побывали. Но я тут была раньше на танцах в Лау. Полы тут скрипели, трещали. Вот в каком-то из этих огромных залов мы плясали. И это не кадриль было. Это что-то современное было. Итак, мы спустились в цокольный этаж. В 19 веке здесь располагалась большая дворцовая кухня, которая состояла из нескольких помещений. Декоративной отделки не имела. Во время последних работ по реставрации эти помещения оформляются в голландском стиле. Первый, где мы с вами, называется бильярдная комната. И центральное место занимает бильярдный стол. Игра на бильярде, с которой Петр I знакомится в любимой им Голландии. В дальнейшем игра на бильярде стала одним из главных увлечений русского царя и даже частью великосветского этикета. И это подчеркивает статус дворца как морской резиденции. 2000 плиток, вот таких, каждая свой рисунок имеет. Изготовлены в здание Мудринского училища. Сейчас это Академия Штиглиц, доглазурный синий кубальтовый росписью, а образцами для них служили изразцы во дворце Александра Меньшикова в Санкт-Петербурге. До сих пор, когда неофициальные встречи проходят в неформальной обстановке, высшие лица государства могут сыграть в бильярд партию. 2000 плиток. Но почему-то она сказала 8000 сюжетов. Я не поняла, что такое 8000 сюжетов.
А сейчас мы идем в трапезную. А, здесь можно в шахматы поиграть. Вот еще плитки. И здесь плитки. Господи, какая красота. Это самый просторный уютный интерьер в данной части дворца. Его украшает декоративная плита с возрастами и декоративные узоры, стилизованные под петровское время. В центре торговый стол, за которым проводятся обеденные встречи, церемонии с участием главы российского государства. Он рассчитан на 12 персон. Поэтому полуместные соответствуют назначению данного интерьера разными может самого черешни, русского художника японского происхождения, Альфреда Германа 19-20 века. Но главным украшением является очаг, который часто сохранился и был реставрирован. Он используется только в качестве камня для приготовления. Поскольку встречи данного интерьера носят неформальный характер, то для усиления такой атмосферы непринужденности, неофициальности в этом очаге разжигается огонь. Это камин, он работает. И там экологически чистые бревна, проштампованные. Символ лягушки, значит, что они экологически чистые. И иногда даже президент подкидывает туда дровишки. Какая прелесть. Лягушку сняла. Пошли еще раз снимем. Сам президент. Эти дрова... Во время неформальных встреч. Это означает супер экологически чисто. Вот, ничего себе. Полежка на память можно взять? Я буду его хранить. Смотри, какая штука. Барабанчик. Вот. Ну это как первое по его как бы. И это идея его, в общем, да, все эти планы. Тут, видишь, все соблюдают Задумки его. Они сказали, что в этих подвалах хранились драгоценные токайские вина. Дегустационный зал. Да, там, в общем, написано дегустационный зал. Я Саше объясняю, что здесь вина хранятся, есть дегустационный зал. Он, опробовать-то будем? Я говорю, в следующем году купим такую экскурсию. Он говорит, здорово, надо было с этого начинать. В общем, наш человек. Серое на белом, как интересно. Выход, намек. Выход через вход. Архангел Михаил, какой прекрасный. Лель, видимо. Как волна. Ваза, наяды и тритон. Красивая какая ваза. Это кто это? Люди России? А чем мы такие? Лица, лики России, лики. Что-то какие-то они недружелюбные, перекошенные, губы поджатые. Ну, нет, мы не такие. Лики России, мы другие. Эскиз занавеса. Какой прекрасный занавес.
Саши здесь купил уже магнитик. Какая куколка фарфоровая. Авторская кукла. Тутти-фрутти. 25 000 рублей. Ангела Меркель. Да. I know, I can see. Я, говорит, ее вижу. Сейчас идем через аркаду на террасу. Не теряем нашего дорогого Саши. В общем, самое большое количество президентов, которое тут собиралось, да, это вот здесь они тусовались, фотографировались. Вот, и мы сейчас идем на аркаду, будем делать красивые фоточки. Да-да, very nice. Ой, какие молодцы, как все сделали. Ира. 3000 деревьев посажено Да здесь. что ты? Да. Смотри, какой балкончик. А он и не выглядит шестиэтажным. Мы же 6 этажей Ну, поднимались. так, а там внизу же еще сколько. Пожалуйста, любуйтесь. Вот это вот была просто канава, и мы опасались, что наши дети туда будут падать, когда в 2000 году. Ну, такая вся заросшая. А сейчас, посмотри, вот все отделано мрамором, фонтанчики. Все Красота. здорово. Красота. Как тут сфотографироваться, чтобы солнце? Ищите. Я, говорит, сфоткаю, но это не тот вид. Ну, давай. Обнимайся. Ну, пойдем еще вот туда, вот там, чтобы было видно. А ты ведь не первый раз, да, на этой экскурсии, Наташ? Честно говоря, второй раз. А, Yeah, this is very Это beautiful. сфоткай. давай, давай, давай. Ага. Yeah, I know. Ты потом проверь, он не очень умеет. No need, Не Тадж-Махал, но красивый вид. That's nice. Very good. Look at the garden. It's so beautiful. Да, 3000 trees. And look at those. 3000 деревьев. They're all very good trimming, you know. Ну, сказали еще, что в этом дворце никто никогда не ночует. Ну, Вот кроме, там наверное, охранников. никто не ночует, никто. А. Ну, они же не спят, они же Ага. работают. Понятно. Вот. И там вот за деревьями, по-моему, 20 коттеджей прямо. И каждый коттедж назван по названию какого-то города. И наш президент ночует в коттедже, который называется Санкт-Петербург. О, прекрасно. А нету экскурсии в те коттеджи? А их можно снять. Их Как? так. Ну вот как вот. Да? Арендовать? Да, на компанию. А интересно, Давайте мне даже скинемся. страшно. Мне даже страшно спрашивать цену. Наталья, ты не знаешь, где можно узнать цену? Ну там на сайте, там все написано. Вот на таких автомобильчиках они перемещаются по парку до коттеджа. Вот, видишь, маленький такой. То бишь, если снимаешь коттедж, тебе и автомобильчик дают? Нет, тебе не дадут. Мне не дадут даже велосипеда или самоката. Я помню, как этот канцлер или кто-то, так ему нравилось разъезжать, он все время показывали, как тут ездит по нашей этой территории. Смотри, какой величественный Петр Первый. Прекрасно. А когда здесь вот был саммит, да, здесь постоянно ехали машины с какими-то там вот эти вот лодками, яхтами, привозили им тут велосипеды. Мне кажется, они тут очень активно развлекались. Да, в Конечно, смысле. Петр Первый мечтал, чтобы вот по этой канаве туда, ну, канал, прошу прощения. Но тогда была канава. Да, подъезжали, там яхты, суда. И маломерные сейчас тоже заезжают с той стороны, ну вот Ага. кто как на саммит прибывает. Ну вот, а моя деревня тут практически в 5 километрах от этого места. Поэтому мы тут были участниками всех событий. И, кстати, сейчас многие работают здесь, горничными вот в этих коттеджах здесь. И сейчас я даже встретила, подошли спросить у одной, как они называются, леди, которые охраняют туалет, Саши захотела. Я спросила, она такая: Ира, я говорю, боже, я вначале загордилась, думаю, ну боже мой, даже во дворце меня узнают. Оказывается, мы в одной деревне живем, соседи. А вот там перо прямо из клумбы торчит, колышется.
Мне бы вот его на память, но, наверное, нельзя по клумбам бегать. Побежишь, и сразу сирена тебе, бац. Так, а где это пятизвездочный отель-то, этот «Балтийская звезда»? Я что-то ее не... Так вот, она вот за парковкой. Мы как-то пойдем на машину садиться, я тебе покажу. Хорошо. Вот здесь. Вот они были разрушены, вот там вот. А за ними парк еще целый большой. Так, а Петерговское шоссе это где вот? Вот Петербургская. А это там, вот, когда мы на автобусах проезжаем, да. кто едет в Петродворец, они проезжают... И там вот в этом парке в основном все липы. Посмотри, какие аллеи липовые. А за теми воротами огромная дубовая аллея. Это вообще такое волшебство красиво. Так, а вот здесь солдатики прятались от непогоды. Да, ждали кареты. Но я не буду. Я люблю, конечно, двери дергать, но не здесь. Может, они под напряжением каким-нибудь. А вот погреба винные. Где вина-то? Wine, they hide there, wine. Вино там хранят. Он говорит, не волнуйся, у нас, говорит, а есть одна бутылка вина, мы привезли с Финляндии, мы теперь ее будем, наверное, ждать, когда он ее пожелает открыть, полгода. Tomorrow. Tomorrow, So if they bring точно? New card, I will bring one champagne also. Хорошо. Ну, I don't like champagne, больше не надо покупать. Ceremony, darling. It's Для for a new церемонии. card, I have to make him happy. He's my son, you know. Хорошо, хорошо.